социальные аптеки открываются по всей области и основная задача социальных аптек, во-первых, сбить те цены, которые сегодня существуют, есть на рынке, на рынке области именно торговли медикаментами. Наша задача создать такие условия, чтобы наши ветераны, жители города смогли приобретать медикаменты по очень низким ценам и причем качественным. Видно, что... Мэр на месте, власть делает. И э, хотелось бы сказать, что это не только Сергей Николаевич, а мы просто чуть-чуть опередили в нашем регионе всеукраинскую инициативу. Ведь недавно президент, выступая, сказал, что так оставлять вопрос э, по аптекам, по ценам, как он сейчас стоит в стране, нельзя. Что нужно внимательно его изучить и разобраться, как одно и то же лекарство в соседней Беларуси стоит копейки, а в Украину попадая стоит сотни гривен. И поэтому, кто на этом наживается? И э, здесь Кировоградщина выступила в авангарде, но инициатива, фактически, Виктора Федоровича Януковича, сейчас и жесткий контроль за ценами и за качеством лекарств, я думаю, он будет по всей Украине. А лучше механизма, чем коммунальные аптеки, где мы понимаем, что там не за прибылью гонятся, а в первую очередь за тем, чтобы коммунальная аптека была действительно принадлежала местному, местной громаде, местному, местным людям. Поэтому я всех поздравляю с таким событием. Я э, уверен, что Степан Кириллович, он как человек слова у него сдержит, что здесь будут не только качественные э, лекарства, но и низкие цены. А э, то, что эта вывеска повисит социально, пусть до какого-то времени, люди будут знать, э, люди дадут оценку, социальная она или не социальная. Я уверен, что... Правильный старт и мы будем еще много хороших инициатив здесь будет реализовано и в этом году, и в последующем, Степан Кириллович. Да, да, так да, что да, давайте, да, будем, да, давайте будем да, открывать. Да. Самое лучшее это когда. Налично мог если... быть опыте, да. Да, если Мне Степан Кириллович спрашивает, а что здесь раньше было? Почему оно было в каком-то бараке, а не много? рядышком взяла таблеточки, они 11,75, а здесь 8. Ну как, дешевле вы смотрите.